Всем привет. Это, короче, ресивер от спутниковой тарелки. Начал жужжать, и при включении он тупит, мигает сначала. Сначала должен разогреться, потом начинает показывать. И звук тоже потом появляется. И постоянно, даже когда не включен, он жужжит. Ну, когда сеть подключен. Разобрав, увидел такую картину. Ходить грязюка немножко, не знаю, что это. И спухший кондёр, который на 400 вольт. Так, сейчас вот занес другой. Тоже какая-то приставка от спутникового телевидения. Здесь вот нашел на 385 вольт, тоже 47 микрофарад. Сейчас его отпаяю отсюда. Отсюда отпаяю, проверю транзистор тестером. Если там есть что-то около 40 микрофарад, то его паяю вместо этого. Сейчас я выпаю это тоже померю. Решил продемонстрировать, как он жужжит. Вот, включаю. Наверное, слышно. Как видим, конденсатор вообще не определяется. Вот заменил конденсатор, сейчас немножко торчит, но потому что там у него ножки другие. Вот здесь вот так выглядит на плате. Сейчас подключу, проверю. Первый запуск. Надо стать подальше немного. И что мы слышим? Ничего. Писка нет. Вот так вот устранился писк. То есть... Так, здесь все нормально. Показывает время. Значит, причина писка трансформатора состояла в том, что конденсатор вспух входной. Вот такой вот. Заменил на аналогичный, только там на 385 вольт. Другого не было под рукой. Как слышим, вот еще раз приближу. Шума никакого нет. А вы распространяете плату. Это обрушит цены на недвижимость в заливе, понятно? Всем удачных ремонтов, пока.